Роман Григорович, про наші успіхи на фронті. аналітики Американського інституту вивчення війни говорять про те, що Збройні сили України контратакують і мають успіхи на Коп'янському напрямку. Зокрема, вони відбили ворожі атаки і просунулися на південний захід від Кіндрашівки. Це на північ від Коп'янська. Це про стабілізацію ситуації, чи це про те, що ми вибиваємо ворога якби і про звільнення території? Це точечне, от надо поняти тактичні побіди, ані точечне. они однозначно есть по Сумскому направлению, по Харьковскому направлению, под Купинском. Неплохо работают, кстати, в районе Боробой наши ребята. Сейчас очень сложно в районе Сербианского лесничества, а там тоже есть положительная динамика. Даже под Покровском, там практически Сырский сдал Покровск, ну, да, дал возможность им прорваться, прорвать линию обороны, окружить практически Мирноград, зайти с севера в Покровск, но тем не менее седьмой корпус, который там сейчас развернулся, это на наши наши герои, это наши десантно-штурмовые войска. там конкретный седьмой корпус, база 25-й бригады, это Днепряне, это Днепропетровская бригада, они прекрасно понимают, они Днепропетровская область там защищают, в Покровске именно так оно и есть на, на, на самом деле. То есть 25-я бригада Камбрих, 25-я бригада сейчас командир корпуса 7-го, 77-я, 79-я, 81-я бригады все, все наши десантура плюс, по-моему, 78-й полк, там также выполняют боевые задачи. Им только надо достаточное количество вооружений и э, чуть помочь. Почему я об этом и говорю, что Сырского сейчас надо запинать ногами, чтобы он в конце концов помог 7-му корпусу удержать эту ситуацию, а то еще и отрезать э, эту клешню. Вот у нас единственная сейчас проблема по всему фронту восточному, ну, проблема именно э, с далеко идущими последствиями, это вот эта клешня российская, которая окружила Мирноград и пытается двигаться и на Покровске, и на Доброволе одновременно. Но ее надо стабилизировать, вернуть обратно, отсечь, э, отбросить россиян за трассу покровск Константиновка. И тогда третья линия обороны удержит россиян и вторую волну перемелит, как перемололи в прошлом году и в этом году первую волну. То есть возможность такая есть. Но такие точечные локальные э, победы у нас – они нивелируются, конечно, общим давлением россиян по всему Восточному фронту. Потому что туда больше сотни тысяч зашло, сейчас туда подтягивается техника, ждут какого-то прорыва, ну, то есть в каком-то месте какой-то прорыв, и техника туда хлынет. Вторая волна россиян, они почему технику подтягивают, а сейчас она не вышла пока еще на линию БОСа, прикосновения, потому что идут в основном атаки с помощью живой силы. Технику боятся выводить, пока есть сплошная линия обороны. А вот если прорвут где-нибудь выйдут на оперативный простор, вот туда рванет техника. И тогда вы ее останавливаете, будете на левом берегу Днепра, или на правом берегу Днепра, где-то под Днепром или под Кременчугом, то есть вот, вот где-то так, куда их там потом понесет. Потому что там дальше оперативный простор. Россияне туда и рвутся. И для нас очень важно сейчас, понятно, за некоторыми тактическими успехами, не проглядеть вот эту большую стр... оперативную проблему она может оперативная потом перерастет еще и в стратегическую. Если вырваться, вырваться где-то в районе Каменского или там под Кременчугом, вырваться на дне. Вы сказали, что помочь самому корпусу. Каким чином? Добавить личный состав, поставить строй силовиков и туда перебросить резервы. У Сырского есть сейчас резервы. Он пытается в ближайшее время куда-то его должно понести. И, скорее всего, политики ему поставили задачу либо под в день нашей независимости, либо еще там по подшоту, принести им на, на, в, как косточку маленькую победу где-нибудь. Его сейчас понесет куда-то на контрнаступление. Потому а что те резервы, которые он скопил за последние несколько месяцев, они должны быть, тут даже знаем, не знаем, это не инсайдерская информация, они должны быть, исходя из определенных коэффициентов резервов, которые скапливаются на вот как раз затыкание так называемого прорыва, если вдруг какой-то оперативный прорыв. Так вот их надо сейчас уже использовать, чтобы он не произошел. То есть и эти резервы, там несколько бригад, там больше десятка бригад, ну, исходя из коэффициентов, как минимум 10% должно. Если у нас около сотни бригад, то грубо 10 бригад точно должно быть в резерве. Там может и больше. но просто по минимуму я говорю, исходя из определенных формул, формулных соотношение. Потому есть достаточное количество сейчас резервов, бригад, и Сырскому надо отправить как раз на Покровское направление. Сначала решить вопрос по Покровску, не дать возможности россиянам его выдавить и выйти на границу Донецкой области, тем более, не дай бог, на Доброполе. Если они выйдут на Доброполе, они потом на Славянск пойдут с запада не только с севера, с Лимана, не только с востока, с, с, со стороны Сиверска, не только с юга, со стороны Часовьяра и Константиновки, а пойдут еще и с запада. И тогда у той всей нашей агломерации, славянско-карматорско-дружковской, приснится такой себе нехороший зверь, не будем его уже уточнять. И вот этого нельзя допустить ни в коем случае. просто сам в Донецке прекрасно знаю все эти все направления. И знаешь, чего нельзя допустить ни в коем случае? То есть нельзя допустить россиян на окружение Покровска, выдавливание нашего гарнизона из Покровска, выхода на Доброполе. Это тогда крест можно ставить на всей Донецкой области, а дальше я уже рассказал, что такое оперативное направление, то есть оперативные наши тылы, в которые могут ворваться российские танки. Романе Грегори, так вони масово перекидають і техніку і живу силу саме на запорізький напрямок, ну, крім Донецького. Ну, тобто, це такий відволікаючий, скажімо так, маневри тут будуть створювати, чи як? Ну, вони в Донецькі вже напитали технікою, просто натягнута на глибину, где-то там за 30 ну кілометрів. В районі Донецька, в районі Курахова, була, була Волновахі, зараз ця техніка там уже давно готова к движению. Часть техніки зараз передвигається на запорожське направлені, теж з цим самим задачей. с этой же задачей. То есть где-то, если пойдет прорыв, поддержать. Грубо на пальцах, если они сейчас прорываются, допустим, из-под Покровска в сторону Павлограда или Доброполя, тут же будет удар с юга на Павлоград. Идут с востока на Павлоград вдоль ракадных дорог, если считать Запорожский фронт, и тут же пойдут на тот же Павлоград, только пойдут с гуляй поля потянутся. Дальше оперативный простор. Еще раз повторюсь, как поляки сейчас нависли, отстраивают систему управління правильне кстаті відстраю укріплення правильно, кстати, отстраивают по западному берегу віслі. Та ж самая картина у нас. Ми їх остановим только, только Дніпром правим берегом високим Дніпра. Сили спеціальних операцій повідомляють про те, що демілітаризація тимчасово окупованого Криму вона триває, зокрема сили спеціальних. Операції знищили потужний радар на території тимчасово окупованого Криму йдеться про ТРЛК 10 скала М. Що це за радіолокаційний комплекс, Романа Григорович? Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, яке його значення і які дії ворога тепер будуть унеможливлені в результаті дій сил спеціальних операцій. Это комплекс радиотехнических войск противника, РТВ так называют. Один из ведущих комплексов, его очень сложно было поразить, но тем не менее силы спецоперации выполнили эту задачу. Закрыли глаза по одному из направлений, как минимум на определенное время. Дело в том, что они будут разворачивать. Ну попробуют сейчас, конечно, с других азимутов перетянуть и накрыть зону поражения, а потом развернут еще один такого рода комплекс, забрав его где-то в другом месте. Потому можно можно повторить будет через определенное время, где-то недели, с неделю, наверное, надо будет перетаскивать и его разворачивать. Это основная задача, вот сейчас правильно, правильно посыл сделали, это выполнение задачи по освобождению нашего Крыма. Начало освобождения Крыма начнется с работы над выполнением задачи завоевания превосходства в воздухе, уничтожением ПВО противника локаторы РТВ, комплексы РТВ – это один из таких механизмов и их уничтожение, но в приоритете на данный момент занимаются это последнее время несколько наших спецслужб, включая в том числе, конечно, силы обороны Украины, общие и вооруженные силы Украины, силы спецоперации, которые работают непосредственно, в том числе по локаторам, работает главное управление разведки по системе ПВО противника, работает служба безопасности, ну и, само собой силы спецопераций плюс силы беспилотных систем. Поэтому у нас достаточное количество спецслужб для того, чтобы закрыть глаза россиянам в этом смысле в радиодиапазоне. Вопрос дальнейшего действия. То есть дальше должны быть наноситься удары уже авиационными средствами поражения и ракетными средствами поражения на большую глубину. То есть сама деоккупация Крыма, как, еще раз повторюсь, вы правильно подчеркнули: именно деоккупация Крыма, она как раз и начнется с дальних ударов. А именно дальние удары начинаются с уничтожения ПВО. Роман Григорович, а у зв'язку з цим я хочу у вас іще розпитати, як ви бачите, от перебіг подій найближчим часом на південному напрямку на фронті, зокрема на Запорізькому, тому що минулі вихідні були повідомлення про те, що зараз масову техніку окупанти якраз на запорізький напрямок перекидають. Це загроза якраз для південного напрямку чи для Донецького більше? Ну, у россиян сейчас стоит задача переброски второй волны. Что такое, что такая вторая волна? Первая волна. Ну, на начало любых наступательных операций, допустим, летние военной кампании, начинается с формирующих операций, так называется. Когда выводимое на линию было соприкосновение подразделения, в таком режиме, можно сказать, разведки боем определяют плотность войск противника, ну, нашу плотность для них. Они после, после этого может длиться неделями, месяц, полтора, вот как сейчас мы это видим. Они определяют где-то какой-то участок фронта, в который можно потом, допустим, его прорвав, бросить оперативные резервы, которые могут, выйдя на оперативный простор, уже серьезные десятки километров захватывать, в зависимости от количества этих резервов. Так вот, сейчас вторая волна подходит. Россияне за два-два с ну, грубо, наверное, за полтора-два месяца они нащупали некоторые наши слабые места. Вот одно из них – Доброполье. Ну вот как раз трасса тот же с Покровска на Константиновку. То есть они нащупали и сейчас будут подтягивать основные резервы. Но общая часть резервов идет все-таки по всей линии фронта тоже. То есть и на Запорожское направление в том числе. Хотя там нигде не практически ничего не нащупали, ничего не прорвали. Почему? Потому что там с десяток ракадных дорог. Там очень сложно продавить нашу оборону, ну, по крайней мере, теми силами и средствами, которые были на запорожском направлении. А за счет большого плеча логистики, там километров 500, грубо, от Ростова, если двигаться в сторону того-то уже Орехова, и, да даже и до Гулейполя через э, Пологи, через Камыш-Зарю, как вот они сейчас двигаются, пытаются, по крайней мере, большая, большое плечо доставки э, проду, э, военной амуниции, потому очень сложно им э, выполнять такого рода операции в качестве стратегических. Ну, то есть тех, которые, на которые ставят став. Первое, большая логистика. Второе, ракадные дороги. Из десяток ракадных дорог, каждая из этих дорог между Запорожьем и Донецком, между Днепром и Донецком, она становится рубежом обороны, который очень сложно преодолеть. Потому, а россияне, скорее всего, будут поддавливать на запорожском направлении, поддавливать имеется в виду, дожидаясь прорыва в российских войск вдоль ракадных дорог с Донецка на Днепр. А в этом смысле рокадные дороги являются тогда для россиян ну дорогами по, по, по передвижению. Наоборот, ему намного удобнее двигаться вдоль железной дороги, вдоль э, трассы если это с востока на запад идет. Потому, я думаю, это будет в готовности. То есть они будут, понятно, поддавливать, но прорывы будут только тогда, когда будет какой-то выход из-под Покровска в сторону того же Павлограда, то есть на запад. Но это не сейчас, это точно. Потому, скорее всего, идет разворачивание, то есть подготовка второй линии подхода уже к основным силам, но чуть растянутая по времени. Керівник гур Міноборони України Кирило Буданов особисто відвідав острів Зміїний і газоводобувні платформи в Чорному морі. Ось такі світлини зараз ширяться мережою. Офіційно їх публікує головне управління розвідки. Ну і в цьому повідомленні мова йде про те, що Буданов проінспектував сили і засоби, залучені до оборони акваторії, а також особисто вручив нагороди бійцям. Что такими делами, який сигнал передає Крылов Буданов? Ну, если не собирается на выборы, потому что это больше похоже такое на видосики в информационном поле. То, в принципе, попытался посмотреть на расположение войск, ну, по крайней мере, подразделений на веренных объектах. Хотя это все делается вообще-то в закрытом режиме ну, реально в закрытом. А если это идет информационный поток в таком, значит, там есть какая-то еще политическая составляющая. Но выборов не будет, потому Буданов надо так немножко на пальцах объяснить, что не светит какие-то политические моменты, связанные с выборами. Почему? Потому что пока воюем, никаких выборов быть не должно, по крайней мере, согласно нашей Конституции. А воевать будем еще года 3-4. Потому давайте будем думать, что это все-таки работа непосредственного командования Главного управления разведки по инспектированию этих направлений. Но еще раз повторюсь, она должна проходить в закрытом режиме. А видосики, чекиница и так далее и тому подобное, это больше к артистизму, а не к управлению разведки должно относиться. Про операцію головного управління розвідки далі тоді продовжимо. Дрони ГУР атакували рідкісний завод в російському Оренбурзі, це підприємство, яке виробляє гелій для ракет. Скажіть, будь ласка, наскільки ну, власне, важливою є така операція зараз? І наскільки вона вплине на виробничі процеси зараз? Если его не занесли в «Красную книгу», я не думаю, что он там редкий завод, но он действительно один из основных заводов, которые производят гелий. Гелий можно производить и на других установках, потому надо это четко понимать. Вопрос в том, что именно этот завод перерабатывает 15 миллиардов кубов газа в год. Ну, под гелий, природного газа, правильно? Природного газа, да. То есть это, это мощнейший потребитель российского природного газа если его поразить, а вот здесь гуры, конечно, красавцы, молодцы, то есть они нашли ту реперную точку, при поражении которой можно решить сразу три дела, три сразу. Первое – это уничтожить производство гелия, которое используется, ну, в основном в авиа и ракетостроении, то есть это еще военные объекты как, -то, как -то. А второе – попытаться остановить добычу газа. Почему? Потому что если некуда девать газ, а что такое 15 миллиардов кубов по году? Да это наше потребление, допустим, Украины для собственных нужд. Мы сейчас для, для бытовухи потребляем примерно до 15 миллиардов кубов, если не меньше. Представляете, целая страна потребляет примерно столько, сколько перелопачивает вот этот завод. Потому гуровцы в этом смысле, конечно, красавцы. То есть нашли эту тему, а им придется, если, допустим, некуда будет девать газ, им придется тогда факеловать переводить в режим факела, то есть поджигать газ, который идет с, с добычей. А это значит разрушение самих свердловынь, как кажут, то есть добычной структуры. По-другому -по никак. А это остановит, в конце концов, в том числе и заход, это уже третий плюс, который вот таким одним ударом практически гуровцы нанесли. Это остановит поток нефти или газа-долларов, как бы как это угодно можно это говорить то есть то, тот поток валюты в экономику России, который дает возможности и воевать, и вообще удерживаться в качестве империи. Потому что именно эти нефтедоллары, газодоллары, они потом перераспределяют по республикам, которые в основном все дотационные в этом смысле. Если перестаньте платить республикам, они уйдут в свободное плавание и забудут как в свое время республики забыли за существование Советского Союза, республики Башкортостаны, Татарстаны, Бурятии, Якутии, Саха, то есть республик, они забудут за вообще за Москву как таковую. То есть вот это правильный подход. Вот гуровцы здесь, конечно, красавцы. Гур хорошо поэтому работает, служба безопасности также вычисляет реперные точки, чтобы, чтобы три раза не ходить, второй раз не возвращаться там или какой. Лупят сразу туда, куда надо. Бачите, якщо говорити про останні, ну власне ті, які зокрема минулого тижня відбувалися удари дронами по НПЗ, це ж вже має суттєвий ефект і вже має ну, вже суттєво б'є по економіці РФ. Звісно, ми об этом с вами полгода говоримо послідок. Як разв... победить Росію? У вот давайте на пальцях об'яснів нашим слухателям, як победить Росію. для победы России ее надо развалить. Дело в том, что без развала России на данном этапе при поддержке там, Китая, при серьезном уже экономическом переустройстве российской, российских технологий на военные рельсы, мы можем победить Россию в одном случае, если мы ее развалим. Ну, развалим имеется в виду как государство в свое время, как развалили Советский Союз. Механизмы развала России такие же, как развала Советского Союза и также она будет тарахтеть. Это первое, это война, Советский Союз 10 лет воевал с Афганистаном. А второе, это низкий, низкий поток долларов в казну. Первое, понятно, война уже 12-й год идет с Украиной, это серьезное давление на российское общество и в том числе на республики российские, они же тоже не хотят. Ну, там же надо, то Украина, они даже не знают где это. Где-то куда-то на запад на лыжах мы до нее не дойдем в этом столетии, ну примерно так. И второе, это давление, конечно, на российскую экономику, как в свое время давили ценой на нефть, маленькой ценой на нефть, давило все мировое сообщество на Советский Союз, как раз малыми ценами, малый поток долларов. Как мы сейчас это можем сделать, уменьшить поток нефтедолларов, уничтожая, уничтожая российские, российские нефтеперерабатывающие, газоперерабатывающие заводы в том числе. Вот ГУР показала, что еще есть газопереработка, причем 15 миллиардов кубов А до этого были удары, вот сейчас, за, за последнюю декаду, были удары по пяти нефтеперерабатывающим заводам. Новокуйбышевский с Рязанским, они еще и производят авиационный керосин, это очень важно по, по, ним бить. После Афибский, после Саратовский, Ухтинский, то есть 5 НПЗ отминусовали. За декаду только. Если бы это было полгода назад, у россиян бы уже развал начался бы. А Россия будет разваливаться, если уничтожить ее нефтянку, где-то 3-4 года, это надо четко понимать, это не за один месяц. Это должна лечь ее экономика, должны республики понять, что больше они с Москвы ничего не получат, после этого будет определенная консолидация в каждой республике вокруг определенного центра, который потом эту республику выведет в свободное плавание. То есть вот такой механизм, но он на года 3-4, но его надо начинать. Вот сейчас мы его начали, главное, чтобы нас не остановились. этим. Дело в том, что в прошлом году мы также его начинали, остановили в мае месяце. В этом году, в начале года, опять же, начали уничтожать НПЗ. В марте месяце остановили с участием нашей э, зеленой власти. То есть это же не участвует во всех этих процессах. Сейчас третий раз начали. Главное, чтобы не остановили. А те, кто будет останавливать, их можно уже привлекать по статье 111 Уголовного кодекса за госизмену. В чистом виде здесь э, э, вот такая... Должно, да, такое должно быть действие. Так вот, выполнение задач уничтожения российской нефтянки, нефтегазовой отрасли приведет к развалу России. После начала, только начало развала России, армии уже нечего будет делать на нашей территории. Армия просто разбежится, российские, конечно, там не останутся, прекрасно понимая, что мы их там разорвем на лоскуты, в конце концов, всех, кто там останется. Всех русаков, которые останутся на нашей территории, их там не будет. Выдавливание будет такое жесточайшее. Они это прекрасно понимают, убегут первыми. То есть даже развал российской армии и бегство ее с нашей территории начнется даже раньше окончания развала России. Вот к этому надо идти. И к этому сейчас уже мы пошли. Главное управление разведки, Служба безопасности Украины, Служба силы беспилотной системы, Силы спецоперации, Служба внешней разведки, все работают сейчас как раз над этой основной задачей развала Российской империи.